Доброго ранку. Нагадую, що сьогодні 28 вересня, п'ятниця, останній робочий день тижня. Сьогодні у нас у гостях лідер музичного гурту Аеронавтика Павло Печерський. Доброго ранку. Доброго утро, пане Павло, скажіть, будь ласка, чим відрізняється електронна музика від інших напрямків? Ну тут дуже цікавий процес відбувається. Дело в том, что электронная музыка она отличалась от других направлений вот тогда, когда зарождалась, когда это было нечто новое, да. Как, наверное, и любое любой другой музыкальный жанр, когда он зарождается, он как-то радикально отличается от всего остального, да. Но на сегодняшний день настолько все музыкальные жанры как бы между собой как бы слились, что ли, да, смешались и вот сказать, что, допустим это электронная музыка, она там очень отличается, а это там рок-музыка, да, вот в рок-музыке сейчас очень много используются электронные э, каких-то инструментов, да, точно так же, как бы электронной музыке, да, сейчас подключаются как бы и живые инструменты и так далее. Все это очень так как-то в коллаборации все происходит. Ну, конечно, есть радикальное направление, там, да, электронная музыка, это там, скажем, больше э, используются какие-то синтезаторные, да, э, инструменты там, и, изучение звука происходит, Uh, как бы синтезаторная, да, это, а, там, скажем, если это uh, поп-музыка, там или рок-музыка, да, более как бы традиционный значит, способ изучения звука, там это, может быть, гитара, там, может быть, это какие-то другие инструменты, более там как бы ближе к классическому. Я какая страна является родоначальником электронной музыки? Ну, uh, первое, это был, наверное, один из первых там известных проектов. Это был Крафтверк, это Германия. Германия всегда вообще отличалась такой экспериментальной направленностью в музыке. Вот. И это были где-то 70-е годы, когда, в принципе, нигде в мире этого еще не было. Да? Но вот в Германии они уже занимались экспериментами на направлении электронной музыки каким чином вы пришли саму до такого напрямку почему душа ваша легла до электронной музыке? ну дело в том что мы изначально пробовали себя в разных жанрах тоже и первое самое это было э, гитарная музыка да как ну там ближе может быть каким-то роковым там поп роковым направлениям вот но это был 2004 год и как раз уже в, в нашу страну в украину попадали первые какие-то девайсы электронные, да, с помощью которых можно было заниматься именно вот электронной музыкой. Да, это было очень интересно и как бы экспериментально, да. И мы попробовали. И у нас очень хорошо получилось, и как-то вот быстро прошло развитие, да. И мы начали делать музыку, которая была интересна, в том числе и в Европе. Да, мы как буквально в первые года издавали свои уже песни и треки на западных европейских сборниках. И так далее, вот как так все развивалось. А вот же ближе к нашему времени, да, мы как раз вот и э, заинтересовались именно в смешении да, и ну, вот разных, как бы, музыкальных жанров в том числе там, и с живой музыкой. И сейчас вот как раз э, на данный момент у нас группа Аэронавтика составляет э, группа Аэронавтика на данный момент уже э, это полноценный такой как бы бенд, да, у нас есть там барабаны, у нас есть живая гитара. Вот. ну и плюс, конечно, электронные инструменты. Чи велика аудитория в Украине, которая является фанатом электронной музыки? Ну на данный момент. Э, Чи это... не такие поширенный. Да, это как бы все-таки э, еще развивающийся жанр музыкальный, но э, он как-то уже очень все шире и шире разрастается, и я думаю, что там в ближайшее время он будет там ну, не, не менее популярен, чем э, э, другие там музыкальные жанры. Какие подальше розвиток электронной музыки вы? Бачаете? Ну, я думаю, что в ближайшие там, 10 лет как бы эта электронная сцена, она будет просто вот на уровне рок-сцены, да, как бы допустим, на сегодняшний день мы знаем рок-концерты, которые проходят там, на стадионах, да, грубо говоря, я думаю, что ну, допустим, в Европе, да, это уже абсолютно нормальное явление, когда там такие проекты, как Chemical Brothers там, или тот же самый там, Prodigy, да, собирают стадионы. Ну и к нам они приезжают тоже в гости. А, я думаю, что такое же направление и у нас, вот, ну, перспектива да, развития точно такая же будет у нас. Немножко просто попозже. как вот мы дозреваем до этого, да, публика дозревает, расширяется аудитория. Я думаю, что в ближайшие 10 лет, 10 лет а, это произойдет, и мы будем занимать такую же сцену большую, какие и другие направления. Расскажите, пожалуйста, более детально про такой напрямок, как электророк. Что это взагалі таке? Ну, видите, само понятие рок, да, это больше даже, наверное, его источник является, в первую очередь, не как, не, не как музыка, да, а как какой-то образ мысли, да, как жизненная позиция, да. Это какое-то, может быть, немножко нестандартное там, мышление, да. Вот та же позиция, она, может быть, нетрадиционная, да. И вот... Электророк — да, это, грубо говоря, ну, способ, э, э, как скажем, реализации, да, вот этих как мыслей, да, там способ э, донести свою какую-то позицию, да, свои какие-то идеи публике, да, ее можно донести там через гитарную музыку, это будет там, ну просто рок, да. А вот если это более современные какие-то технологии, там электронная музыка и так далее, да, ну это уже можно назвать там, электророком, да, или, как мы это говорим синтезаторный рок да, в нашем как бы явлении. Интересно узнать о про задумку аудиовизуальной концертной программы, которая называлась Космический Рейс. Рейс. Расскажите нам, будь ласка, про це. Я знаю, что там очень интересная история. Да, это это проект, который мы сделали совместно с Ильей Лагутенко, и он из себя представляет саундтрек к фильму Это было первое фантастическое кино советское 35 -го года еще при участии Солоковского он снимался и а, вот на данный момент мы сделали альтернативный а, саундтрек к этому фильму и а, как бы основная вот идея и, значит мы играем этот саундтрек вживую да, во время показа фильма вот как бы фильм идет на экране мы находимся под экраном а, на сцене да и как бы а, играем этот саундтрек но ну, сейчас это очень часто уже как бы и другие проекты этим занимаются. Это очень интересно, на самом деле, это такое э, как бы опять-таки слияние, да, какого-то визуального э, восприятия да, для человека, там, и аудио, да, как бы и все это создает какую-то одну общую атмосферу, да, в которую человек погружается э, во время вот этого, как, там, грубо говоря, сеанса, да, какого-то. И на данный момент мы работаем, как бы не остановились над, на вот над, на таком э, уровне, да, и мы э, Работаем над э, проектом для планетария. Вот, э, для, вот сейчас как бы в Москве, в Москве есть огромная планетария, и вот такой же, наверное, как и в Киеве, да, немножко как бы другого размера, скажем, да. Но э, суть такая же, да, там как бы новые технологии, и мы сейчас работаем над тем, чтобы э, этот проект вынести на э, купол э, планетария, да, в котором будет. Э, там транслируется этот фильм, да, и плюс еще э, визуализация, да, она будет растянута на весь купол, вот, и опять-таки, да, с живым исполнением этого саундтрека прямо в этом же зале. Что ж, вы были первыми, кто в такой задум у реальность? Э, ну, сейчас, да, наверное, есть, опять-таки, такие примерные, примеры э, на Западе, да, вот у нас еще нет, и э, я думаю, что в ближайшее время мы будем тестировать этот проект в московском планетарии и надеюсь, что сразу же в, то же в то же время примерно мы хотим его показать и здесь в Киеве. На жаль, эфирный час нашей программы вычерпан, поэтому я вас попрошу сказать буквально несколько слов пожеланий для наших телеследочив. А, ну, самое главное хотелось бы пожелать а, быть правдивыми, а, так как а, вот идея нашего музыкального проекта это как бы музыкальная правда, скажем так, да, без какого-то лицемерия и лицеприятия. Это, наверное, и есть основа а, рока. Вот и как бы это можно пронести с собой, в, как бы в жизни, да. Ну и быть честным перед самим собой, перед всеми окружающими. Это очень важно на сегодняшний день. Я вам очень дякую за розмову и за то, что вы нашли час завитаты до нас. Я бажаю вам творчего натхнення и успехов. Що ж, сегодня у нас у гостях був лідер музичного гурту Аеронавтика Павло Печерський. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик.